Thank you. Називають найзагадковішою жінкою України. Лада Лузіна письменниця, журналіст, театральний критик. Її книжки занурюють читачів у містичний світ. Ладу Лузіну захоплюють історії про мирців і містичні ритуали, які здійснювали наші предки. Письменниця знає, як задобрити духів і заручитися їхньою підтримкою. Не боїться привидів і навіть збирається святкувати Хеллоуін на цвинтарі. Що треба знати про день усіх святих? Відповіді за мить. Лада Лузіна гість гіснідан. Доброго ранку. Ну от власне я щойно запитала у ладі, чи справді підете сьогодні на цвинтар, і лада сказала піде. Так, да. і на этом я там я поки огранічусь інформацією, вже потім після. Да? Да. Але ну, власне, ви будете робити щось традиційно ритуальне, чи, чи це просто буде як шана? Ну, тому що мені здається, 31 на 1, власне, чи ми говоримо і про Хелоїни, і про день святих, це вже вшановують пам'ять промерлих католики. А, все правильно. А, просто раз уже как бы все этот праздник празднуют, то э, стоит вспомнить и про наш собственный праздник. А, и как бы в этот день, даже не в этот день, а в этот период, а период начался аж 21 октября, в моде рождения, то есть начинаются славянские деды. А у меня вообще есть, как бы, появилась новая тема, что как бы человек вот... Э, если ты родился в, какой в канун какого-то праздника, это характеризует тебя лучше, чем знак зодиака. То есть вот начинается период, когда по верованиям наших предков приходили вот души мертвых, души твоего, как бы, предков твоего рода. И оканчивается все, собственно, не в этот день, не в эту ночь, а в пятницу и субботу на этой неделе. Суббота – это вот родительская суббота в канун Дмитрия Слунского, когда эти дни мертвых и отмечали. В пятницу накануне отмечали как бы... Вспоминали предков женщин. И, собственно, как они это делали? Вот как они это делали, мы сейчас как бы и попытаемся показать нашим э, ага, зрителям. Давайте. Вот сейчас я вам дам большую ложку так. и скажите, пожалуйста, вот вы знаете кого-нибудь из своих предков, про бабушку знаете имя, как звали? Звучайно, Марина. Марина, вот прекрасно. А, на самом деле мы своих прабабушек, прадедушек, не говоря уже о более дальних предках, очень редко вспоминаем, вот как бы из-за вот насыщенности нашей mm -hmm. жизни. А, Готовили в этот день ритуальное блюдо кутю, потому что кутя считалось блюдом мертвых. Вот даже не столько из риса, как из пшеницы. Пшеница вообще очень давняя такая тема, связанная с мертвыми. Ее даже вот как бы в могилах, вот найденных на территории uh -huh. Киева в древних захоронениях находили их, ее бросали в могилу. Uh -huh. Ну потому что как прорастает, да? как бы как прорастает как бы пшеница, так как бы и предки наши выходят из земли. И вот надо было взять, зачерпнуть ложку. Черта? Да, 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 uh -huh. в честь бабушки Марины. Так. Немножко съесть. Uh -huh. Положить ложку на стол. Uh -huh. На стол? На стол, да. И сказать, для тебя, бабуля. Uh -huh. Uh -huh. Для тебя, бабуля. Для тебя, бабуля. Ну, и вот, собственно, вот в этот день садилась вся семья за стол, ну, вся uh -huh. семья за стол с, вот большими, с большими ложками, Повторялось это трижды, вспоминали все предков, которые вот как бы ждали в этот день в гости, зажигали свечи, uh -huh. опять же, чтобы как бы они знали, куда прийти, интересно, вот считалось, что как бы в этот день с предки сходят в дом, но мы их не видим, однако их можно увидеть, если посмотреть э -э -э с улицы. Ну, то есть тогда все, конечно, дома были одноэтажные, и uh -huh. было понятно, что можно выйти и посмотреть. Сейчас я так понимаю, к кому пришли предки, пришли предки в гости к твоим соседям в многоэтажке, можно рассматривать да? в подзорную трубу, и мы, как бы, получили новое шоу по этому поводу. То, -то выходит, мы не должны бояться, когда до нас приходят сам в этот день наши предки, правильно? Мы, это... мы даже не только не боятся, мы, мы должны использовать это, потому что, вот, считалось, что в этот день приходят все твои предки, и если они, ну, ты с ними договоришься, если ты их покормишь, uh -huh они а, вот дадут тебе силы совершить все, что ты собираешься совершить в этом году. Потому что вот как бы ты получишь силу всего своего рода. Я вот все время привожу пример, ага. что как бы в Америке говорят сладость или гадость, ну вот когда просят конфеты. Угу. А на самом деле это очень древняя тема. Что такое сладость? Вот, ну то есть вот еще как бы правильная кутя, мы угу. должны быть с медом, ну то есть пшеницей, с, с медом. А, вот та же самая сладость. Ты кормишь своих предков, и они тебе помогают э -э все 12 месяцев. Ты как бы аккумулируешь силу всего своего рода для своих дальнейших свершений. А вот считается, что если ты их не накормишь, то ты не просто не получишь силы своего рода, ты получишь гадость. Вот ту самую гадость, потому что считалось у нас, что если ты предков своих не уважаешь, они начинают тебе вредить. То есть не только не помогают, а оставляют как бы палки в колеса. То есть выходит, это сегодняшнее свято, это аналог нашего Рис 6 на 7 сечня? я объясню. Дело в том, что у наших как бы, предков Дни мертвых существовали в каждом сезоне. Просто ага. какие-то из нас, как бы мы больше помним, какие-то меньше. То есть есть э, русалии у вот, Троицы день, когда приходят русалки то уже мертвых весной. Есть, как бы, русали зимние. Это, вот, собственно, в них ходит э, Рождество, когда тоже приходят и тоже ставят кутю. Есть осенние. Просто каждый как бы, э, развивались по-своему, но в целом это праздники аналогичны. Чествовать предков нужно регулярно, вот, как бы раз как ага. бы в сезон. И вот я хочу сказать, что сегодня мы можем с чистой совестью одевать прикольные костюмы. Да, я просто. А, боюсь да. в Наш ефір дивились постійно. І то нарешті ви сказали. Давайте просто поглянемо це. Елемент декора я вже так розумію. Це Шляпка? Не та щось, да. щось значить? Ну, ну, так, ну там ну, просто Це шляпка в, стил, да, в стилі стімпанка, Тось виписана із Америки. але... Но... Вот я решила, uh -huh. что на этот праздник самое время ее обновить. Вот, так вот, сегодня мы можем с честной совестью праздновать и гулять и готовиться к тому празднику, который как бы, праздновали наши предки это пятница и суббота. Uh -huh. То есть, сегодня отгуляли, потом мы несколько дней отоспались, а потом делаем кутю, ставим на стол и вспоминаем про бабушек, про дедушек. Тут очень важно еще именно вспоминать о них, говорить. Uh -huh. Вот у меня в книжке Тень Демона очень хорошо показано, как это нужно делать. Там просто ходят как бы, героини, uh -huh. и все время вспоминают. А вот моя бабушка говорила по этому поводу то-то, то-то. А с моей произошла такая прикольная история. То это повод рассказать про свой род своим друзьям, своим детям. Именно, ну вот, классно, как бы, все очень четко и разумно пояснила нам сегодня письменница Лада Лузина, как у всех своих предков. Вспомните, готовьте кутюрку. Хоть...